Тогда задумайтесь вот над чем. Если вы все в том же самом прежнем цикле думаете, чувствуете, чувствуете и думаете, в соответствии с нашей моделью, если эмоции — это запись прошлого, то ваше тело не получает никакого нового опыта. А из-за того, что никакого нового опыта у тела нет, оно не получает химический отклик от окружающего мира. Вы понимаете? То есть все остается по-прежнему, верно? Если бы вы взяли одну клетку своего тела, например, клетку кожи, и размотали всю ДНК клетки, то ДНК оказалась бы длиной 6 метров. Верно? Если бы вы размотали в одну линию всю ДНК всех клеток своего тела, то ДНК оказалась бы в 150 раз длиннее расстояния от Земли до Солнца и обратно. Если вы возьмете ДНК людей на нашей планете, всех 7 миллиардов людей, то клубок был бы не больше рисового зерна. Наше тело производит белки. Вы следите? Мышечные клетки производят мышечные белки, они называются миозином. Клетки кожи производят белки, которые называются коллаген и эластин. Клетки щитовидной железы производят белки, которые называются тироксин. Иммунные клетки производят белки, которые называются антителами. Вы следите? Итак, ваше тело — это машина по производству белков. Для того, чтобы производить белки, необходимо, чтобы был активирован нужный ген. Вы следите? Когда ученые работали над расшифровкой генома человека, они говорили: ладно, посмотрим. В теле есть 100 тысяч белков. Поэтому в каждой клетке должно быть 100 тысяч генов. Для того, чтобы производить 100 тысяч белков, нужно 40 тысяч регуляторных белков. Следовательно, в нашем теле 140 тысяч белков, а значит 140 тысяч генов. Кто из вас следит за моей мыслью? Соотношение 1 к 1. Когда ученые расшифровали геном человека, угадайте, что выяснилось. У нас работает только 23 тысячи генов. У нас больше белков, чем генов. Это значит, что каждый ген может существовать в тысячах разных вариантов. Вы следите? Итак, 23 тысячи генов. Вы на 98% шимпанзе. Отличаетесь от шимпанзе только 300 генами. На 70% крысы. Возможно, чуть больше, но, грубо говоря, 70%. В яблоке есть больше генов, чем в вас. Если организм сталкивается с неблагоприятными условиями, представьте себе, что Галапагосские острова вдруг раскололись, или что Мадагаскар раскололся, и на нем изменилась типичная окружающая среда. Теперь организм приспосабливается к новым условиям окружающей среды. При изменении условий окружающей среды организм должен вести себя иначе, принимать другие решения, для того, чтобы к этим условиям приспособиться. Вы следите? Быстренько толкните соседа. Итак, если организм способен приспособиться и изменить свое поведение, у него появляется новый опыт, верно? И этот новый опыт под влиянием среды производит новую химическую информацию, и эта химическая информация начинает управлять геном. Когда опыт пребывания в окружающей среде постоянно подает какой-то сигнал, вы постоянно стучитесь в генетическую дверь, и тогда вдруг включается ген и производит новый белок. Например, если все это время холодно, организм вдруг выращивает густую шерсть. Шерсть — это белок. Если это хищник, преследующий своих жертв, то ноги у него длиннее. Если это высота, то гемоглобин — это тоже белок, связывает больше кислорода. Если сильное течение, вырастает большой хвостовой плавник, и это тоже белок. Когда организм приспосабливается к своему опыту, он за счет опыта начинает производить другую химическую обратную связь, а она включает ген. Итак, если эмоции — это конечный продукт прошлого опыта, если вы продолжаете прежний цикл думания и чувствования, то у вас включены все те же гены, а другие гены выключены, и вы идете к своей генетической судьбе. Сколько из вас следят за моей мыслью, вы понимаете? Итак, вот мой вопрос. Что делать, если в вашей жизни не происходит ничего нового? Можете ли вы включить гены до наступления опыта? Это называется эпигенетика.
Если мы возьмем группу диабетиков и будем в течение часа показывать им комедию, и измерим уровень сахара в их крови до и после еды, а потом покажем им смешное шоу, то в течение часа у них включатся 23 новых гена и начнут регулировать уровень сахара в крови. Новые гены включаются, старые выключаются, просто за счет изменения их внутреннего состояния. Если мы возьмем группу людей в состоянии стресса, например, руководителей, и будем 6 недель учить их, как нужно расслабляться, медитировать и правильно дышать, то у них включится 1561 новый ген. Но если каждый день вы думаете и чувствуете одно и то же, то у вас все время включены одни и те же гены, а другие гены выключены. Вы следуете своей генетической судьбе. Если вы все время включаете одни и те же гены одними и теми же эмоциями, то эти гены производят одни и те же белки, и раньше или позже гены изнашиваются. Им приходится начинать производство более дешевых белков. Таким образом, все возрастные изменения — это результат неправильного производства белков. Что происходит, когда вы стареете? Что происходит с вашими мышцами, суставами? Все это белок. Ваши волосы, ваша кожа. Если вы сможете включить ген до того, как получите сигнал от окружающей среды, то вы получите ключ, открывающий двери к здоровью. Вы еще не запутались? Да? Когда мы медитируем на наших семинарах, кстати, на продвинутых семинарах, мы периодически медитируем целый день. Вы меняете свои взгляды на себя и свою жизнь. Вы приспосабливаете свое тело к новому разуму. Вы находите текущий момент. Вы проникаетесь возможностями в квантовом поле. Именно в таком мероприятии вы участвуете. Тогда наши ученики начинают понимать, что они могут включать гены до наступления нового опыта, что им не нужно ждать, когда наступит исцеление. Все, что им нужно сделать, это войти в это состояние бытия и достигнуть высокого уровня эмоций, а новые эмоции — это информация, активирующая новую экспрессию генов. А экспрессия белков — это экспрессия жизни. Таким образом, когда человек меняет свое внутреннее состояние, он почти мгновенно начинает по-новому управлять новыми генами. Если вы возьмете группу людей, такой эксперимент был проведен. Ученые взяли группу людей и отвели их в центр отдыха, расположенный к северу от Гарвардского университета. Им сказали, что в течение 5 дней им нужно делать вид, что они на 22 года моложе. Вот и все. Ученые измеряли длину их пальцев, объем движений, их IQ, их память, рост и вес. Они измеряли подвижность позвоночника, вообще все вот эти физиологические параметры. Измеряли их походку. И их поселили в центре отдыха, где на стенах были фотографии Мэрилин Монро, Джо Димаджо и Микки Ментла, где все время звучали песни знаменитых музыкальных групп. Ну и большие оркестры и все такое. И они просто делали вид, что на 22 года моложе. Так вот, ученая дама Эллен Лангер в конце эксперимента сказала: в конце эксперимента я играла с этими парнями в футбол, и они отбросили свои трости. Теперь, ученые сравнили все их новые показатели с теми, которые измерили до того, как они начали делать вид, что помолодели на 22 года. У этих парней пальцы стали длиннее, объем движений увеличился, они стали выше, они похудели, их IQ вырос на 60%. И все это только потому, что они делали вид, что стали кем-то другим. Итак, вопрос. Кем хотели бы стать вы?